Stars, I'm a fool for your lies. Всем привет, с вами я, Садргай. Сегодня будем делать костер в Майнкрафте. И сейчас вот я сделал такую заготовочку. И дальше мы берем стойку для брони. Это новое видео. Прошлое видео я вижу поставили 2 лайка. Спасибо, ребят, за видео, что поставили 2 лайка. Так, так, как там? Стойка для брони. И надо, чтобы вот сейчас ровно, чтобы поставить. Так, сейчас поставим ровно. Сейчас надо самое... Так. Так, ну, пойдет. Ой, надо по углам. Так, сюда. Угу. Теперь вот сюда. И так же. И надо, чтобы было ровно. Так, не так. Так, может тут-то? Тут-то тоже неровно. Так, так надо. Ну, более-менее. Так, теперь опять так же вот так вот. Вот, отлично. Отлично, о, прям пошло. Так, и все, отлично. Теперь нам нужно... Как там? А, теперь надо также сделать... Ага, отлично. Все, так, подожди. А, вот. Ну вот, типа, вот так вот, короче, сделали. Так, и теперь берем с вами... Так, сейчас, подождите. Вот. Берем с вами вот так вот. И поршни. И надо поставить... И самое главное, вот аккуратненько ставим. Аккуратно, не торопясь, мы поставим поршни. Так, вот так. Ой, надо, чтобы они вниз у нас были. И самое главное, аккуратно. Блин! Ну ладно. Так, сейчас мы так... Что ты будешь делать? Так, сейчас аккуратненько. Аккуратно, ровно. Блин. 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 Ага, отлично. Так, сейчас. Нам нужно... А, кстати, можно же вот так, типа, аккуратненько мы сейчас именно вот так вот. И вот так вот. Теперь вот так вот. И вот так вот. Ага, отлично, все. Вот должно типа получиться вот так вот. Отлично. Теперь берем... Можно взять рычаг, можно взять красный камень. Короче, без разницы. И просто делаем... просто делаем вот так. Вот. А, подожди. Ой, что-то я напутал. Ой, что-то я, ребят, напутал. Подождите. Что-то серьезно напутал. Так, подожди. Что-то мне не то получается. Так, секунду. Надо сейчас... Так, подожди-ка. Так. Минуту сейчас. Сейчас, подождите. Так, ребят, я тут пока это понял, то, что тут надо было вот так вот, короче, ребят, сделать. Ну и вот, у нас так получилось. И давайте мы сейчас продолжим. Так, если меня, в принципе, у меня такой микрофон, но потом это просто так слышу. Так, отлично, теперь мы просто делаем так, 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 так. И можно А, точно, и убирать вот это вот поршни. И так. Блять, сука. Вот уёбки нахуй ебаные, блять. Пиздец, блять. Нахуй. Сука. Придется все заново, блять. Ёб твою мать, блять. Ну ничего, блять. Похуй. Так. Капец. Жесть. Так, ломаем поршни. Ну и от этого поршни ломаем. Так, и опять также ломаем поршень. Угу. А, такая... А, нет, тут надо все-таки поршень поставить. Да ёпта. Блять, пипец. Опять заново, сукин сын.
Да ёпта. Да чё ж такое-то, а? Я вообще не понимаю. Опять там же так вот ровно надо поставить. Отлично, тут пусть так же останется. Так. И аккуратно. Да блин. Пипец. Жесть, вообще. Как вот получается у некоторых ютуберов так. Так. Некоторых так ютуберов, в принципе, тоже делают. Просто, ёпта, аккуратненько. Ну ёпта. И чё, мы так сейчас будем, наверное, блядь, дохуя мучиться? Ёб твою мать. Жесть. Сейчас так до утра будем. Лучше переключайте все нахуй. До утра будете. А, блин, Сначала надо убрать поршень, потом этот. Ё-моё, я затупил. Ага, потом, значит, мы делаем. Опять так же все возвращаем. Так, отлично. Теперь убираю. Ребята, я просто перепутался. Просите дауна тупого. Так, все возвращаем. Так, ой, что-то. Подожди, что он? Алло. А, все уже сделано. Отлично. Так, ну вот так, в принципе, у нас получится. Теперь теперь опять вот так вот ломаем. Фак! Капец! Вот, ребята, вот так, ёб твою мать, закончился ёбаный ролик. Что, блядь, Ергаев ходит нахуй. Тут, блядь, старается, а меня, блядь, троллит. Меня, походу, троллит. Блядь, серьезно троллит. Меня, походу, вот эти все штуки, они меня просто тупо троллят. Вот троллят, вот просто назло. Аккуратно. Все. Сейчас мы делаем, чтобы получилось также опять ровно. Так. Так, пойдет. Угу. Угу. Ну вот. Отлично. Так. И вот тут теперь. Так, это что у нас, блядь, тут такое? 2, 3. Опять придется, ребята, да что ж, сука, такое-то, а? Капец. А, жесть, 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 жесть. Капец. Я вообще, этим закончится или нет? У меня скоро уже видео кончится. Надо побыстрее. Все, отлично. Ломаем. Отлично, все. Теперь. Угу. Угу. Ну вот, вот особенно, вот получилось у нас вот так. Теперь где-нибудь, сейчас вот так, может, в принципе. Короче, делаем мы как-нибудь вот так вот. Ага, отлично. Так, теперь как-нибудь, не знаю, теперь вокруг делаем. Вот так. Угу. И теперь как, подожди. А, сделаем так. Ага, и теперь вот так вот, и вот так теперь и делаем. Каждый раз вот так вот вниз мы делаем землей. Так, вниз, так, вниз. Ага, все отлично, вот, все. Так, вот это мы убираем. Все, отлично, теперь также опять берем. Ой, простите. Теперь опять также берем красный блок. Подождите. Отлично. Ой, простите, перепутал. Ошибку сделал. Так, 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 так. Угу. Отлично, теперь это убираем. И теперь вот тут